Посмотрите, какая красота. Аж на монтаже все это запикать хочется. Я про вот эти вот два наружных угла. Наружные углы при хорошем проектировании должны быть примерно никогда. Но здесь у людей, ладно, не хватило ума от них избавиться. Важно, как они их защитили. Они их не то что скрыли, они их ярко выделили с помощью контрастных уголков, но на самом деле они взяли не уголки, они взяли порожки. Это такой элемент, у которого одна полка с насечками, чтобы ноги не скользили, а другая, наоборот, такая гладенькая, узенькая и незаметная. Вот это вот прям высший пилотаж идиотизма. Именно поэтому мы в своих проектах все свои силы, все мои силы, все силы технического директора бросаем на борьбу с наружными углами, чтобы их ни в коем случае не было. Если хорошо продумать, то от них практически целиком можно избавиться во всей квартире. Поэтому любой ремонт нужно начинать с земс-проекта, zems.pro или наружные углы. До свидания.